Убийство домашней собаки на глазах у хозяйки шокировало зоозащитников Псковской области. Деревенский житель, приманив пса, воткнул ему нож в горло. Уголовное дело отказывались возбуждать под разными предлогами, пока не вмешался лично губернатор, которого неравнодушные люди буквально засыпали жалобами. Впрочем, вопрос не решен до сих пор. Подобные истории не редкость. Законом предусмотрено наказание за издевательство над животными, но никого это не останавливает. Почему садистов не всегда привлекают к ответственности? Галина очень ответственная хозяйка. Она называет своих питомцев малышами. Ее муж и взрослый сын также безумно любят питомцев. Собачники в парке, когда видят их, говорят: «Вон, многодетные идут», а семья просто очень-очень любит своих домашних питомцев. 2 йорков семья взяла у заводчицы. Заводчица зарабатывала на собаках. Она держала их в тесной однушке, не давая им должной заботы. Собаки были неухоженные, а мама Жужи и Буси в итоге умерла от безумного количества родов. Больше к заводчикам не обращались. Дворнягу Степу в 2015 году подобрали в подмосковной деревне. Она увидела его рядом с помойкой. Он лежал с раздутым животом. Галина отвезла дворнягу к доктору. Оказалось, здоров, только объелся. Галина решила оставить его себе. Не возвращать же 2-месячного на мусорку. Еще одного щенка, метиса норвежского элкхаунда, Галина нашла через пару месяцев. Он бегал по двору и заглядывал в глаза прохожим. Был ноябрь, на улице грязно, холодно. Пиф был такой чумазый, вспоминает Галина. Она его и забрала. Постоянно семья живет в Люберцах, но у них есть еще участок с маленьким домом в селе. Весной 2016 года они впервые поехали все вместе в деревню, рассказала Галина. Проблемы, по ее словам, начались сразу. Один из деревенских жителей, Сергей, очень сильно боится собак. Но Пиф прошел курс в кинологической школе, всегда был в хорошем расположении духа, добряк и весельчак. Сергей ходил рыбачить на озеро. Соседа постоянно бесило, что у Галины и его семьи собаки. Когда кто-то идет, псы, конечно, лают, но это же нормально, собаки просто охраняют территорию. Галина старалась наладить добрые отношения с соседом. Она возила продукты, помогала деньгами. Говорила Сергею о том, что собаки привыкнут к нему, надеялась на понимание со стороны соседа. 24 июля она отправилась на рынок и любезно прихватила с собой соседа, потому что у него не было машины. По пути они обсуждали разные новости. Он был очень дружелюбен и ничто не предвещало беды. На следующий день, услышав лай, Галина вышла на крыльцо и увидела соседа. Крикнула: «Сережа, привет!» Он приблизился к забору и подозвал Пифа. Галина думала, что с рыбалки хочет его чем-то угостить, и попросила, не нужно ничего ему давать. А он ответил: «Надо, Галя». И после этого прямо в пасть Пифу нож заточку всадил. Хлынула кровь. Пес не понял, что случилось. Он подбежал ко мне, смотрит своими глазками. Галина пыталась остановить кровь. Пиф 25 минут захлебывался, а потом умер. Забыть это невозможно. Галина рыдала навзрыд, ведь тогда нож всадили не только Пифу, но и ей прямо в сердце. Галина вызвала полицию. Они отнеслись к трагедии чуть ли не с иронией. Подумаешь, собаку убили. Им было не понять, что это член семьи, не просто какая-то временная собака, она была им как ребенок. Хозяйка потребовала привлечь соседа к уголовной ответственности, однако ей отказали. В постановлении разъяснили, что отсутствует состав преступления, так как его умысел был направлен на причинение гибели животному, чтобы отомстить Галине за гибель его кошки. Как выяснилось, сосед написал в показаниях, что утром шел на озеро за водой и якобы недалеко от дома Галины
обнаружил одну из своих кошек мертвой. Сразу же подумал, это сделала собака Галины. По его словам, он разозлился, но продолжил путь. Возвращаясь с озера, увидел пса за забором, вспомнил, что он загрыз кошку и ударил его в область шеи ножом. Руководитель местной зоозащитной организации Юлия Сергею не верит. Мы были в селе, общались с жителями. Дома у него множество кошек, мы насчитали 20, остальные прятались. Когда их так много, они часто болеют. К тому же хозяин кормит их только сырой рыбой. Тем более он говорил, что животному было 13 лет. А еще в деревне раскладывают отраву для мышей и крыс. Не исключено, что кошка съела отравленную мышь. Никто не устанавливал, от чего она умерла. Местные вообще рассказали, что история с кошкой была год назад, а накануне убийства собаки Сергей бегал по деревне с мертвым ужом и кричал, кто раздавил ужика. Я видела и дворнягу Галины, с которой Пиф воспитывался одинаково. Она дружелюбна и спокойно реагирует на кошек и не выходит без разрешения за территорию участка. Галина считает, что сосед мог выдвинуть хитрую версию, чтобы избежать уголовной ответственности, ведь в статье о жестоком обращении не упоминается об убийстве из чувства мести либо из-за неприязни к хозяйке. Как поясняют юристы, нужно доказывать, цель была причинить животному боль или страдания, а также имели место хулиганские или корыстные побуждения. Галина обратилась в межрайонную прокуратуру, однако там разбираться, как обычно, не захотели. Сослались на решение Верховного суда, где сказано: под жестоким обращением с животным, повлекшим его гибель, понимается систематическое избиение, оставление без пищи и воды на длительное время и тому подобные отношения, или, например, мучительный способ умерщвления. А Сергей убил пса одним ударом ножа в область головы. Значит, умысла на причинение страданий животному не имеется. Галине предложили обратиться в суд и взыскать материальный вред, причиненный в результате порчи ее имущества в виде собаки. 245 статья, как обычно, плохо работает. В городе было несколько волн отравлений собак. Некоторые очень тяжело умирали и мучились сутками, писали заявления, но полиция не отвечала. В прокуратуру было обращаться бесполезно. Галина уже отчаялась, но опубликовала пост в соцсетях. Молодые депутаты, зоозащитники, неравнодушные люди встали на ее сторону. Губернатора Псковской области просто завалили жалобами, и он дал поручение разобраться. Но даже после этого пытались замять дело. Ходил полицейский, спрашивал соседей. Он утверждал, что до суда дело все равно не дойдет, и просил написать, что Пиф набросился на Сергея. А от Галины потребовали справку, которая доказывает, что Пиф перед смертью испытывал мучения. Интересно, где же такую справку взять? Ясно, что пытались запутать дело, и все было против Галины. Смерть Пифа произошла от остановки сердца и дыхания, впоследствии сильной кровопотери, несовместимой с жизнью из-за травмы, нанесенной колюще-режущим предметом в область крупных кровеносных сосудов. Может быть, в полиции считают, что собака испытывала от этого удовольствие? Доказательства теперь собирают всем миром. Ситуация снова накалилась. Жители региона повторно пишут губернатору. Галине обещают со дня на день сообщить о принятом решении. Она надеется, что соседа привлекут к ответственности. Для семьи этот вопрос является принципиальным. Полицейские не знают, как правильно действовать по статье 245 УК. Там множество нюансов. Например, необходимо провести экспертизу животного или его трупа, что будет весомым доказательством преступления, а у них нет инструкций и методичек. Дикая история, которая демонстрирует проблемы в законодательстве, произошла в августе во Владимире с дворнягой по кличке Пит. По злой иронии издевались над псом в микрорайоне Добрый. Там снимала квартиру семья с детьми, в которой жила и собака. Пит надоел хозяевам.
С ним нужно гулять, тратиться на корм, и хозяйка задумала от него избавиться. Она наняла 2 пьяниц. Привязанного к дереву Пита с окровавленной шеей увидели молодые супруги, которые вышли на прогулку со своим питомцем. Рядом лежал мужчина, от которого несло спиртным. На улице было жарко, пес хрипел. Когда его попытались напоить, чтобы привести в чувство, вода вместе с кровью хлынула из дыры на шее. Собачники ужаснулись и сразу отвезли Пита в ветеринарную клинику. 5 хирургов наложили 17 швов. Пес выжил чудом. Сейчас он в безопасности, ему ищут новых хозяев. Спасатели Пита подали заявление в полицию. Уголовное дело возбудили, но привлекли только исполнителей. А бывшая владелица живет спокойно, потому что в законе нет понятия «заказчик убийства животного». Зоозащитники считают, что статью 245 необходимо расширить. К сожалению, многие полицейские не воспринимают подобные ситуации всерьез и просто не хотят заниматься их расследованием. Отмахиваются, мол, у нас и так полно действительно важных дел. То, как развивалась ситуация в Псковской области, типичная история. Нужен большой общественный резонанс, необходимо подключить высокопоставленных чиновников, констатирует зоозащитник. Бывает, полиция что-то не сделала, не выполнила проверку. Исходя из этих случаев, нельзя говорить, что статья 245 вообще не работает. Судебная практика меняется, уже немало вынесено приговоров. И приводит пример. Живодеров в Саратовской области отдали под суд. Один из них даже получил срок. В прошлом году 2 жителей расчленили и съели собаку, которая жила в поселке Загородном под присмотром людей и на тот момент кормила 6 щенков. Изверги выманили ее на дачный участок и расправились, а малышей закопали живьем в землю. 4 щенят погибли, 2 спасли. Один из убийц отправился на год в колонию строгого режима. 2-го, правда, суд пожалел. У него 3 несовершеннолетних детей. Приговорили к году исправительных работ. Все это время он будет перечислять 5% месячного дохода государству. Впрочем, пока реальные сроки для живодеров скорее исключение, чем правило.